Здравствуйте, дорогие друзья, мы продолжаем наше общение с Сергеем Пешным. И, Сергей, вот ты говоришь, что все равно не просто быть верующим в политике, но даже жизнь верующего, любого, Бог не обещал нам, что будет просто. Он говорит, что в мире вы будете иметь скоро, но не мужайтесь, я победил мир. То есть это нормально, то есть мы должны быть подготовлены для трудностей. Трудность это норма для христиан. Но не только в политике, вообще обыкновенно. Но что тогда сказать, если тяжело быть верующим в мэрии, в администрации, там, горсовете, где ты работаешь, что тогда, если ты еще и способствуешь Божьему? Да, на самом деле, сегодня так сложилось все, по некоторым обстоятельствам, то, что происходит, то, что медиа говорит о пасторе Сандее и о посольстве Божьем, что действительно быть рядом сегодня с пастором и быть сегодня членом посольства Божьего на сегодняшний день в Украине, хотя я верю и свято верю в то, что изменится, потому что за поношение будет нам воздаяние. Да. Вот. Это надо быть героем вообще, чтобы брать на себя ответственность и не изменять. Многие же убежали. Многие же не захотели, спасая свой имидж. Кстати, спасая свой имидж, спасая свою шкуру, да. Вот. Многие убежали, что там это. Вот. Это непросто. Но достаточно быть целостным человеком, знать Бога, знать, что для тебя сделал Бог в этой церкви, ни в какой другой, в этой церкви. И то, что мы тоже до этого с вами говорили, что если ты один раз способен изменить, то ты это будешь делать и другому, и третьему, и везде вообще. Поэтому в этом плане, конечно, почему, что позволяет вообще оставаться в посольстве Божьем, что позволяет оставаться служителем, что позволяет не стесняться, не бояться, не скрываться того, что ты член посольства Божьего, того, что ты верующий человек, находясь в обществе, в мэрии и во всем остальном. Это действительно вот этот стержень, который был заложен с самого начала. А это и быть верующим, это уединение, тайные комнаты, это вот эти вот личные отношения с Богом, о которых вы нас учили постоянно. Постоянно вы акцентировали внимание на то, что у тебя, если бы не было личных отношений с Богом, пастор, вот потому люди прогибаются, падают, идут на компромисс, меняются, изменяются. Только потому, что нету личных отношений с Богом, нету познания Его, нету вот этого стержня нету, который все может поменяться, но стержень должен быть. Вот стержень должен быть. Это верность, это я знаю, потому что я знаю своего Бога, я знаю, за кем я иду, я знаю, для чего я живу. Но вот то, что ты говоришь, очень интересно, потому что когда это кризис только что начался, даже еще не начался, я прошу прощения, до кризиса, я тогда рассказывал в церкви, что Бог пришел ко мне во сне и рассказал мне, что будет ужасный 2,5 года, что будет кризис. И что даже люди будут, это кризис дойдет, это будет мировой кризис, финансовый, экономический, это даже дойдет до церкви. И церковь не будет застрахована. И я видел, как люди мешались туда, как сбивали людей, люди теряли веру, отпадали и так далее, даже некоторые умирали. И в этом сне Бог мне говорит, учи людей, иди учи людей о том, как быть вадимым голосом Божьим. Да, я вспомню эту проповедь. Голосом Божьим. И что когда этот кризис придет, выживут и останутся только те люди, которые будут не только иметь личные отношения с Богом как-нибудь поверхностно, просто ходить в церковь, а люди, которые научились различать и быть вадимым голосом Божьим. Вот они только выживут, потому что будут много голосов, которые будут их совращать. И это то, что мы видели. Я не знал, что она будет таким образом, но так она и есть. Вот в подтверждение тому, что многие люди, ведь те, которые уходили, они же говорили, это Бог мне сказал. Я вот со многими общаюсь, даже мои воспитанники, мои люди, они говорят, пастор, а объясните, как так бывает, что вот человеку Бог сказал уйти в другую церковь вообще? Я говорю, для меня это сложно вообще понять, потому что мне Бог никогда такого не говорил. Вот, когда я думаю, что этот человек бежит, спасая свой имидж какой-то, что это человек особенно когда не проблема, очень искренний, не тогда, когда все хорошо. Конечно, потому что вот когда проблема, тогда и проверяется все на самом деле. Друг постоянно в беде, да? Поэтому
очень важно понимать, ну, кто тебе сказал и что за этим стоит вообще. И если мы действительно, ну, ходим с Богом, знаем Его голос, слышим Его голос, то, ну, как Он тебе такое может сказать вообще? Как Он тебе может такое сказать? Что бросить твоего отца, или твой дом, или твои родители, когда им тяжело. Родители же не выбирают. Родители же не выбирают. Это, ну, это есть в высшей степени хамство. Вот. Потому что слово как раз хамство, оно подходит от того поступка, который сделал тогда хам со своим отцом вообще. Не прикрыл его, не остался рядом, а высмеял и позволил себе критиковать еще. Вот пастор Антон мне рассказал одну историю по поводу, что при Советском Союзе, что страну воспитывали, ну, в предательстве, чтобы стучали на отца, на родителей и так далее. И он какой-то Морозов, Павел Морозов. Павлик Морозов. Павлик Морозов, он мне рассказывал, национальный что... герой был такой. Ты представляешь, это предатель, да? Да. Который предал отца, родителей, и он стал национальным героем за это. Да. И что это то, что сейчас происходит в посольстве. Что вот люди, которые, ну, церковь подняла, которые умирали в наркотике, алкоголе, которые совершали самоубийство, теперь они гордятся в телевидении, интернете, что они предали. А я вот думаю, ну, я знаю, что многие люди спасали свой имидж, ну, потому что не престижно сегодня быть в посольстве Божьем. Ну, будем говорить как есть. А я вот думаю, а что мне спасать свой имидж, если мой имидж, который есть у меня сегодня, да, это благодаря посольству Божьему? Ну, я пришел без имиджа, я пришел разбитый вообще, никому не нужный человек. И у этих людей же тоже. Так у всех то же самое было. Так зачем мне тогда спасать имидж, который мне дало посольство Божье? Или мне надо спасать посольство Божье, чтобы мне могло дальше. Да. Спасибо тебе большое, была очень хорошая и приятная беседа. Ну что, друзья, мы, конечно, продолжим эту беседу с пастором Пешним завтра. Будьте благословенны.